Самый короткий анекдот. сиди Сидит такая дамочка, вот где-то в транспорте едет. Такая все интеллигентная и, и ребеночек сидит такой обалдевший, смотрит на тетю такими глазами. И говорит, Тетя. Вы такая красивая. Что же вам красивого? Очки и тюбетейка. анекдот. Сидит грузин. Грустный такой грузин сидит. И маленькая девочка подбегает к нему и за нас такая пип-пип и убегает. Опять второй круг. пип пи и убежала. Сидит, сидит. Оломала. Отец звонит с работы ребенку и говорит: ну что, какая у тебя температура? Ребенок говорит: сорок три. говорит, Как сорок три? Да, мама только что измерила, сказала тридцать шесть и семь. Учительница на уроке объявляет значит, контрольную работу. Итак, дети, мы сегодня с вами будем писать контрольную работу. Э, Мария Ивановна, Ивановна, а можно пользоваться таблицами и схемами? Можно, Вовочка, можно. Итак, Мария Ивановна, Мария Ивановна, а можно пользоваться калькулятором? Вовочка, можно. Итак, записываем тему «Отмена крепостного права на Руси». Про э, такую... Педагогічну силу батьківства. Коли старий приходить з роботи, такий, заходиш в кімнату, ну вже вже шафе, і дивиться син там щось, уроки з ним робить карляки. Зайшов так, через сина через палче подивився, під затильну. каже, що синок і кажи, пиши оці кажи, за карлючки рівніше. Синок піднімає тату, це не за карлючки, це інтеграли. Папа, папа, скажи, пожалуйста, а что такое мозги? Не мешай, сынок, у меня сейчас другое в голове. Сидит мужичок в тюрьме, приходит ему письмо от мамы, то есть переписка ведется. Мама пишет, ой, сынок, старенькая стала, тебя нету рядом. Не могу сама огород скопать, чтобы картошку посадить. Так волнуюсь по этому поводу. Сын пишет ей ответ из тюрьмы. Говорит, мама. Ты огород не трогай, потому что ты сейчас такое накопаешь, что я еще лет 10 не вернусь. Просто не трогай огород, пишет мама сыну. Сынок, после твоего письма приходил участковый, перекопал весь огород, что-то искал. Сын ответ, помог, чем смог. Картошку сама посадишь. Игра 4 утра, значит, звонок в дверь, стоит никакой муж, держится, вот так вот. Жена, ах ты ж сволочь, ты испортил всю мою жизнь. Я потратила тебя за мои лучшие годы. Вот, и думает, тапочкам его, ты будешь еще пить. Я тебя спрашиваю, ты будешь еще пить? Я думаю, я спрашиваю, ты будешь пить, или вообще не будешь он? Наливай мама купает маленького ребеночка в ванной. Ну, там головка моет, спинку. Тут раз телефон звонит. Она зовет мужа, говорит, побудь с ребенком, пока я по телефону поговорю. Ну, говорит, муж заходит, она выскакивает, поболтала по телефону, там тра та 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 кладет трубочку, прибегает обратно и видит картину. Муж за уши берет и окунает ребенка в воду. Ты что делаешь? Ему же больно! А в ванную кипятку наливать не больно, уже все руки себе обжег лежит грузин на верхней полке и слышит внизу семейство молодое, ребенка на горшок, пись-пись-пись-пись, ну давай, пись-пись-пись-пись, ну давай, тебе надо пописать, пись-пись-пись. Слушайте, да сколько можно уже? Говорит, ну как, сколько можно? Пока ребенок не пописает, мы не остановимся. Ребенок не пописает, я уже восемь раз саню. Короче, едут Два парня, такие вот, приехали на программу, там, караоке на Майдане, вот, и едут, наконец-то, зашли в метро, вот, и едут, и вот смотрят, это, лесенки эти едут, они первый раз в метро, это, боже, боже, да вы да. А тут по встречке едет негра, а негра они тоже никогда не видели, то есть, метро никогда не видели, негра никогда не видели, они едут, короче, и, и один втором говорит, боже, мы колоды вы, обезьяна так, а то а то нет. Да нет, я тебе точно скажу обезьян. Да то нет. Да обезьяна, ты думаешь, боже, боже, как настоящая, ты думаешь, ручками взялось, а держится. Ой, держится ручками. Боже, ты вот все маклипы, боже, и едут с этого негра, <риклад> а ескалатор поднимается, тут вже ну, то частково міліціонер встрічає, э, ваші документи, э, проходьте, будь ласка, э, от напугані. Э, ви знаєте, що ви тільки що оскорбили гражданина іншої держави. От, що ви його обізвали негром, тикали пальцями, обзивали обізяною. От, э, ви знаєте, що ви порушили статтю 183 Кодексу України. Коротше, Ви зараз повинні заплатити штраф і в усному порядку вибачитися перед іностранним гражданином. Гражданином Ефіопії конкретно. От. У них там дуже жарко, тому що бувають люди. Бувають люди білі, бувають люди чорні, розумієте? і нічого тикати пальцями і обзивати обізіонами. Понятно? Понятно? Ну, відкриваються двері, заходять там негр сидить. Он... Вибачте нас за те, що гражданин негр, що ми з Миколою думали, що ви обіцяна, ви якось не обізяна, а ви, ви негр, коротше, гражданин африканської країни і приїхали з Ефіопії. Ми скористались нагодою, хочемо вибачитися, що ми так більше не будемо. А ні. Не, ні, пожалуйста, я вас ізвіна. Бабайкулодовимося баловака. Ну, пусть где-то в Сибири, там живет молодой человек, вот, зарабатывает тим, що ходить, значит, там рубает леса на пиларамі. Ну, и по чуть-чуть как бы существует. Ну, у него там в Харькове родственники. И ему на 18 лет дарят новый суперядерный компьютер. Там, пусть будет десятиядерный. И он начинает там по чуть-чуть привыкать к кнопочкам. Через месяц он уже клавиатуру освоил. Через два месяца он уже через спутник подключился к интернету. А через полгода он начинает программы писать. А через два года он вообще монстр, мазефакер. И все, и он думает, ну что, что сюда сидеть, мне здесь неинтересно. Поеду я, наверное, поработаю в столицу думаю в столицу никого не знаю Наверное, сначала к родственникам и отправляется в Харьков естественно в Харькове подтыкался помыкался куда пойти на какую-то государственную работу ну, пойду-ка на Харьковский тракторный завод знаешь приходит на Харьковский тракторный завод говорит, здравствуйте вот я хочу у вас работать да за вот пожалуйста вот что вы можете сказать по такой программе Он, ну эту программу нужно переделать и вот здесь если немножко добавить будет быстрее работать «Интересно, а вот эта программа?» «Это эту программу вообще я сам писал». «Ого, так вы нам вообще подходите, мы вас забираем. Пожалуйста, заполняйте анкету, и завтра можете приходить на работу». Наед, я в Сибири прожил, и только научился печатать, а писать не умею». А, «Ну, извините, ну, тогда, наверное, вы нам не подходите». «Ну, бывает же всякое, там, отключат свет или еще что-то нам нужно будет, там, отчетности сдавать». «Да, проходит 15 лет. Центральная улица Нью-Йорка». Едет Майбах, за ним, значит, кубик Мерс, он вот, останавливается возле самого дорогого ювелирного салона. Значит, понятное дело, выходит из кубика мужчины, да, открывает зонтик, как надо, выходит мужик в брионе, значит, все у него настолько очищено и красиво, он, значит, проходит в салон, здравствуйте, да, что вы хотите заказать? Он, ну, у нас с женой, говорит, 15 лет совместной жизни, я бы хотел заказать, ну, вот, какой-нибудь наборчик. На какую вы сумму располагаете? Ну, где-то 25 миллионов. Ну, 25 – это серьезная сумма. Может быть, на 15 мы вам подберем точно. Вот. Ну, естественно, садится, тут ему приносят кофе, там, печенье, все. И вот он разглядывает разные варианты. Потом, о, вы знаете, вот это мне понравилось. Да, хорошо. А вот мы к этому колье можем подобрать вот такие сережки. Да, отлично, все, я это забираю. Хорошо, сколько будет стоить? Ну, там, 15. Отлично, да, хорошо. Он мужикам приносит, значит, два чемодана на стол, значит, чемодан, открывает, естественно, сложены баксы, и он начинает, ага. Проходит полчаса, все уже в шоке, уже испарена большая. Мужчина, ну вообще-то, может, вы просто выпишите чек и все, чтобы не мучиться. Женщина, если бы я умел писать, я бы сейчас работал на Харьковском тракторном заводе. Знаете, что 80% американских детей порекомендии, что статуя свободы тримае в руках харежок с морозу. Не прошло и десяти лет, как правительство Финляндии объявило ноту об анекдотах про горячих финских парней. Это не мы тормозим, это вы гонники <реклама> <плэк> а -а -а -а, Летит самолет. Вдруг начинает падать. Капитан вызывает стюардессу, говорит, дорогая, у нас перегрузка, надо, чтобы три человека выпрыгнуло из самолета. Говорит, хорошо. Нормально стабилизировался полет, прибегает довольно стюардесса, глаза горят, говорит, ну рассказывай. Говорит, ой, сначала поднял руку англичанин. Он попросил 20 грамм виски, пригубил его и с криком «Да здравствует Англия!» выпрыгнул из самолета. Потом отозвался француз. Он попросил бокал шампанского, выпил его и с криком «Да здравствует Франция!» выпрыгнул из самолета. А потом ко мне подошел русский. Он попросил бутылку водки. Он выпил ее залпом и с криком «Да здравствует Африка!» выкинул трех негров. Блондинка и брюнетка смотрят гонки. И блондинка говорит, послушай, ну куда они все торопятся? Брюнетка объясняет правила и говорит, ну понимаешь, первый должен прийти, обогнать остальных. Кто приходит, тот получает все деньги. Нет, это я поняла, а остальные куда торопятся? Вот сдала на права наконец-то. Посоветуй мне, а какую бы машинку купить девушке? Стиральную. Блондинка заходит, значит, в стане и говорит, мне, пожалуйста, картофель фри и кофе. Девушка, вы в библиотеке. Ой, простите, мне, пожалуйста, картофель фри и кофе. Ночь. Центр места. Едет такой, смех, дорогущий тазик. Таким, зигзагом. Ну, ясно, что... Горишник запоняет подходит, представляется, открывается дверь. и такая, не в кокосе, блин, тела обзыты что надо? Мент, а, все, все понятно, езда не в трезвом виде. Чего чуешь ты? Сам ты езда. Два студента, первокурсника, насобирали денег, и решили происходить в публичный дом. Мне приходят в публичный дом, но это, естественно, вот этот ступор. Сейчас будут женщины трогать. Это все. Они подходят к этой двери, стучатся. Открывается вот это вот маленькое окошко на двери, как в нормальных публичных домах. Я не был, так говорят. Открывается это окошко, и такая огромная морда, такая, что надо. Они, а так, что нам надо, что мы хотели, что он, секса. Секса, Мужика. Я не понял, у вас деньги есть? У нас есть деньги? Спрашивает серьезный человек, есть у нас деньги или нет? Тут есть деньги, все. И у нас есть деньги? Да. Сколько у вас денег? Да. У нас денег? Да это эти 50 копеек, что ты жмешь? Все, И мои еще. У нас э, 12 гривен. За 12 гривен, ребята, вон видите те кусты. Вот идите и сексайте друг друга. Закрывается эта форточка. Через пять минут стук. Там бал открывают, стоят эти два. Мы все куда деньги платить? Извините. <связать> Молодожены приехали в Париж, успешно поселились. Ну и Супруг говорит, что поднимаемся в номер Или поднимаемся на Эйфелеву башню Она подумала и говорит Нет, сначала в номер, Эйфелева и завтра будет стоять <связывая> Ночь, муж пристает к жене ну, Стандартная ситуация Значит, ну давай, ну нет, ну давай, нет Ну давай Ну ты пойми, я устала, голова болит Стирка, уборка, все навалилось Ну давай завтра, нет А он говорит, слушай Давай попробуем стой секс по-бразильски. Ну, по -бразильски. О, поможем, ну это заинтересовало, думаю, тут никогда такого не было. А как это? Я тебе покажу. Ну давай. Ну, все, переспали, все так, как всегда, все как обычно. Муж повернулся и захрапел. А такая лежит, думаю, что это будет его. Слышишь, а Бразилия тут при чем? он такой, ай, да, извини, ча-ча-ча. Муж ну, с ну, женой, значит, тоже ругается. Он, да ты вообще бревно в постели, как можно с тобой жить? А ты видел, как румынские спортсмены на бревне что вытворяют? Клиент приходит в банк, такие, я такий... ну, я вот насчет кредитов. Я говорю, да, вас уважно слушаем, у нас очень лояльный банк. Я хочу взять кредит. Кажу, да? ну, не питання. Я бачу у вас хороші відсотки, а скажіть, а ви можете дати кредит от без застави? Він каже, ну, да. ми даємо кредит без застави. Що, і ніякої застави? Він каже, ні-ні, ніякої застави. Ну, а що буде, якщо я от, ну, от візьму кредит застави немає, я візьму і не віддам. Каже, ну, тоді вам буде соромно перед Всевишнім, коли ви предстанете. Е, коли це буде? кажд ну як вот пятого не отдаст, 6 шестого предстанете. Мне нравятся вот эти консьержки бабушки, которые в подъездах сидят. Это просто кошмар. Я не знаю, то есть для чего. То есть, по-моему, это сделано точно так же, как сделаны все правоохранительные органы. Они охраняют не вас от бандитов, а бандитов от вас. Либо там на, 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 нарушителей вот э, э, точно так же бабушки. Я никогда не могу нормально попасть в, собственную, в собственный подъезд. То есть это потому, что начинается там спектакль. Звонишь э, э, такое, там она через рацию ночью разговаривает. Здравствуйте! Вы к кому? Э, я в 180-ю квартиру. Да? А, они вас ждут. Ну да, конечно. Они знают, что вы придете. Конечно, знают, что я приду. Ну что ж, отгадаешь мои три загадки в пушу, а не отгадаешь мой меч голова с плеч. Ну это кошмар. Я когда-то, чтобы зайти в собственный подъезд, представлялся народным депутатом. Правда, я был не в майке, а в кашемировом пальто. Вот. Но это кошмар, да. Она за зима была. Я ехал с какого-то концерта в одной рубашечке, и пальто на мне. И все, и очень замерз. А, но концерты поздно заканчиваются, то есть меня привезли в 2 часа ночи. Я и, и в магнитный замок я забыл. В общем, у меня друг там ночевал, то есть там поссорился с женой. А, вот, и... И я ломлюсь в эти двери, она не открывает. Я стучусь в окно, ноль. Она, бо... она видит меня, она боится открывать. Вот. Ну, звісно, потім дзвонив другу, він спустився мені, И, слава Богу, на счету були деньги. А це була така дуже цікава, така майже романтична, напівромантична історія моєї подруги з одним із політиків. Моя подруга вранці оце не прибирала квартиру, втомилася і так прилягла на диванчику відпочивати і заснула. Потім прокидається, ну коли людина прокидається, вона не розуміє, там є день чи вечір, чи щось там таке, вдома нікого немає, така тиша, і вона так намацкує так цей пульт від телевізора, вмикає і так відкривається. Знаєте, це коли стемряве, темряви да і відкривається так раз, так екран відкривається на великому телевізорі, і звідти такий політик і каже: подруга! І каже Господи, Боже, Боже, це я його подруга! Ой-ой-ой-ой! І по третя! <світ> Дос,